Фото звездного неба на Марсе. Открываю поиск. О, смотрите, какая красота. Фотографии, рады мои, фотографии. Небо на Марсе, а там же атмосфера. Смотрите, даже планету Марс захватили, эту поверхность, смотрите. И звездочки, словно крошки. А вот он, шняга, фотографирует, блин. Давайте с Луны. Фото звездного неба на Луне. Давайте посмотрим. Найдется все. Ой, что это, рады мои? Художественные картинки. А вот мне скажите, почему звезды, якобы фотографии с Марса есть, а звезд на Луне никто не фотографирует? Почему так? Напишите в комментариях.